Здоровенький был. Да ничего. А что ты посмехаешься? Чему ж радеешь? Что-то стало приятно. Настроение хорошее. А, ну так это ж это ж Конечно. Что больше? А что это у вас, газель такая, что что? А да нет. А что? Форм. И радио у вас английское что-то разговаривает. Что-то вы какие-то Вашингтон. А, округ Колумбия? Нет. Штат Вашингтон, город Сиэтл. Понял, понял. Понял. Так сказать, столица американской музыки Гранж. Вы не любите музыку? У вас пропал. Вот вы что-то что поправили, у вас исчез звук. Я говорю, вы что-то поправили, у вас звук исчез. А теперь вы вообще зависли. Нет звука. О, о. о сейчас появился, да. Я думал, вы уже зависло. Так да кто-то да кто это самое, кто-то подзвонил. Уже думал переключаться. Думаю, все, пропало. <свят> Пропала связь с Соединенными Штатами. Куда же мы теперь без, так сказать, э, мирового полицейского? Это не полицейский, это, как сказать, это уже, уже не полицейский, это уже такой пьяный. Пьяный секунд, короче, можно сказать. Мусор. <laughs> да. А что же а вы так выбирали Это мировой, мировой, мировой полицейский. Мировой полицейский. Он жесткий. Он ставит всех на свое место. Так бы знает. А кто сейчас а, по, по-вашему, настоящий сейчас... мировой полицейский? Честно сказать, честно сказать, я не знаю, но Америка точно нет. И на Америку. Я не то, что я здесь живу, я сам с Украины. Но на Америку надеяться это, это глупо. Это то же самое время, как вам сказать, это когда забирали ягерку в Украину. Ну, глуп, забирала, глупо, ж, глупо, за, глупо. забирала же не только Америка, если вы помните. А я я им насрал бы такую кучу и отдал бы, извините за мои слова. А, а, вы... Послал бы их к чертовой матери. Я, я, лучше изолированный сидел в, в сохранности, а не отдал бы им ядерку. А вы откуда из Украины? Где они делись бы на Ривны. А, Ривны. Ривны знаю такие, место. места. Я им тварям точно не дал бы. Ну ладно, там, вы как бы, как как бы да, там. Как... Говорит, Если бы не Америка, говорит, мы, мы уже зачистили бы. Ну, мне кажется, что есть еще виноватые, э -э и куда более серьезно виноватые во всем происходящем. Это Кремль. Да, да, так это даже бешенство. Это бешенство. Но бешенство, поймите, вот вы когда-нибудь разговаривали э с русскими вот, на рулетке, да? да? Уже лет пять разговаривал с русскими на рулетке. Вот. вот. они, они, короче, наезжают, кричат, орут, короче, там. И когда им отпор жесткий даешь, там, типа, жесткий, они сразу, бах, присаживаются на колени и стоят ровненько. Это во всем. Только по шапке даешь, Вы... Они сразу стоят на коленях и сразу ровненько стоят. Вы не очень хорошо Вы... понимаете... Только никто не хочет понимать. Вы не очень хорошо понимаете происходящее. Этих крыс, вот как настоящих крыс, их просто очень много, и их никто не жалеет. Вот я живу в городе Харьков, если вам интересно, на Салтовке. Там я друг, там меня друг. Там. На Салтовке. И э, немножко по-другому все это видится. Безусловно, я не говорю о том, что надо сложить лапки и перестать сопротивляться. Однозначно нет. Но относиться к этим э, у, у, утыркам и упырям, как к чему-то безопасному, которая стыдится, но это неправильно. Знаете, когда свора шакалов бросается на льва, она может его сожрать. Я же, я, же вам, я же вам говорю, на Америку надеяться, просить, да, Говорить, помогите, дайте нам, но надеяться на нее, да, я вам правду говорю, не надо. Так а никто и... Потому что она, она дает, она дает, короче, да, она дает вот так с кармана, как старенькая бабка там Конфетку, которая там валялась в кармане, там Дело в... Два, три. Ну, вы же тоже, тоже поймите, что э, экономика Украины без помощи э, извне она просто не выстоит. И это правда. мы свалимся в Мы свалимся в партизанскую войну. Мы свалимся в партизанскую войну, типа афганской. Я же не говорю, но Хорошо. Я не говорю, что надо отказываться от помощи. Ни в коем случае надеяться на них нельзя. Тихо. Да, я согласен. Надеяться на только на себя. На, на, на месте Зеленского, да? На месте Зеленского, да? Я наворовал бы денег, напросил бы денег, я разработал бы точно хоть хоть одну, хоть две ядерных боеголовки. Вот хоть одну, хоть две. Вот честно, вот так тихонько. Разработал бы, да. Может быть, это невозможно. Я не знаю, как оно разрабатывается, да. Ну, точно я разработал бы в данный момент. Нет, я вам скажу, что это возможно, но к победе в войне это не приведет. Победа в войне. Это, это, это... это, сохранить, национа... это сохранить национальность страны. Знаете, это национально... сохранить национальность страны я, честно сказать, ну, знаете, куча стран, которые потеряли свою землю, но сохранили свою национальность Но ну, это, ну, это не решение вопроса Я боюсь, я боюсь что эта вот сука, короче, да, вот эта кремлевская Она будет, она не ост... я боюсь, что Я боюсь, что она будет, эта гидра, сунуться, сунуться, они себя не жалеют Так я она... об этом и говорю, а не надо сунуться, их недооценивать а? Они, конечно, говно, они, конечно, безусловно, по одному с Но в стае они как гопота, обычная гопота меня в антимассийске живет, короче, троеродный дядька. Где? В Хантомансийске. В Украине. В Да, округ. Там я точно не знаю, где он, но он там фермер. Да, типа свой этот самый колхоз или солхоз имеет, там, молочный завод имеет там. Владелец, владелец колхозов, газет пароходов, да? Да, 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 да Что-то такое. Ну вот и сейчас, вот вчера, вчера высылал, там уже минус 23 высылает. Но дело в том, что я с ним разговаривал, да, он говорит, буду в Тюмень съезжать. Что, что, а, что, а говорю, что, что говорит? Он говорит, буду съезжать в Тюмень. А я говорю, почему? А он говорит, вымели всех, только бабки оставили. Ну, знаете... Вымели, говорит, всех вымели. Вымели, говорит, вообще в деревне, говорит, здорового населения, которое должно было работать, да, которое работало там, говорит, никого нет. Вы поймите правильно, это все очень хорошо видится из-за океана. А когда находишься здесь, особенно когда попадаешь в наш госпиталь и видишь этих пацанов, которые, ну, блин, ну, как бы вам сказать. Вот ему, отор... да, вот, вот, вот ему оторвало руку, да, а он радуется, потому что он семью увидит. Понимаю, понимаю. Вот это, смотрите, вот меня друг американец, Джефф, американец, да, он воевал в Афганистане, в Ираке воевал, в, там, э, на Ближнем Востоке он постоянно, постоянно в войне. И тоже ранило его и, короче, он инвалид. Да, его там руку оторвало. Знаете, что Америка сделала? Жалко, ребят, это вообще просто ничего. Америка сделала ему все преференции сделала, все даже парковки сделали для, не для инвалидов, а для ветеранов войны. Для магазина. И не дай бог, ты на парковку инвалидскую ты станешь, да? Может быть штраф дадут. Но если ты станешь на ветеранскую парковку, это хуже, чем криминальный типик. Ладно, я не буду отвлекать вас за рулем, у вас, я знаю, жестко наказывают за ведение диалогов за рулем, я хочу вам сказать, что мы с вами в прямом эфире, нас около 100 человек сейчас, вас слушают украинцы, литовцы, вас слушают США, кстати говоря, кстати говоря, Сиэтл, между прочим, Паша, Павел. Скажи, что я рядом возле него. Вот, он харьковчанин бывший. Он помогает нашим вооруженным силам, и мы тут этим, собственно говоря, пока мы еще не держим в руках оружие, мы помогаем тем, кто его держит. Потому что если бы не они, никакие Зеленские, тут вы правы абсолютно, никакие Зеленские, никакие Байдены, никакие Трампы, никто нам не поможет, кроме нас самих. Тут, вот тут я с вами... Вот тут я с вами... -го вот, вот тут я с вами могу согласиться, безусловно, но без экономической помощи Соединенных Штатов нам будет... Ну, это просто станет партизанской войной. Ребята, никто не надо, не надо отказываться, просить надо, но надеяться на себя, и все. Так потому я, что, это, если... знаете, на Бога надейся, как-то кажут, а сам в дупе наколупайся. Это 100%, потому что они дадут какую-то там снаряда одного, да, и будут говорить, а тебе туда, в ту сторону, не надо стрелять. А, а туда тоже не надо стрелять. А ты сюда вот поближе стрелять, потому что там никого нет. Ну, знаете, ну, я еще я, я раз вам скажу. Я мешкаю в месте Харьков, Мешкаю в, в, в певничном районе города, на Салтовце. Ну, то есть до Оркова тут совсем недалеко. Знаю, знаю, знаю. Ладненько, что у вас за канал? Басенко Украины английскую. Бас энд ко. Бас энд ко. Зайду, посмотрю на себя. Колись, колись, да, ну, себе вы побачите там через тиждень. Не раньше, або зараз прямо в Майтере. Понятно, понятно. Або зараз прямо в Майтере. Сейчас зайду. Ну, добре, заходьте. Бас, ну, как бас-гитара. Бас энд ко. Бас энд ко Украина. Понятно. Зайду, подпишусь даже. Давайте, давайте. Так. так, друзі, не забуваємо. Я нагадаю, я ну знаєте, е, коли я кажу про підтримку праці, мені трошки ну якось так соромно. А коли я кажу про підтримку вояків, ні, я не соромлюсь. Тому закликаю вас. Наступу для ГИ це підтримка підрозділу птахів горобця. Е, хлопців, які воюють знов-таки знов на харківському напрямку. В самому пеклі тут, де в нас воно пекло. Е, тому я прошу вас, будь ласка, звертайте увагу на цей збір, е, якщо ваша ласка, це автівка. Ступа це автівка. Чому ступа? Тому що в неї влазить баба-Яга. А баба-яга, вона що? Вона літає на ступі. Тому збір так і називається. на ступу для яги. Ми вже майже зібрали минулого разу, але е, але. але але війна вносить свої корективи. Довелося нам не автівку хлопцям купувати, а захист засоби радіоелектронної боротьби. Що ми і зробили? зробили? Але ці реби зараз їздять на запозичених автівках, а зараз на, будуть їздити на своїх власних родинних автівках. Давайте купимо. Далі теж буде збір, бо, бо працювати вночі з фарами тут неможливо. Треба засоби бачення, очі треба, все треба. На війні завжди все треба. На війні завжди все треба. Всього вдосталь буває лише в один день війни, коли настає перемога.